Семейные ценности в общеобразовательную программу. Комплекс соответствующих учебных программ утверди, утвердили еще в 2013 году, а с прошлого года курс получил статус эксперимента. Это стало возможным благодаря деятельности Международной общественной организации «Совет семей Украины». О своих достижениях за пять лет и грядущих планах ее представители отчитались на пресс-конференции. Захотелось поделиться опытом семейного счастья. Для организации Совета семей Украины все началось именно с этого. По статистике в Украине 61% разводов. Половина разведенных пар имеют детей. Изменить такое положение решили через создание и изучение предмета семейных ценностей. Чему появляется алкоголизм в родине? Чему появляется Небажані діти в сім'ї. Чому саме не матеріальне неблагополуччя в родині? Саме через те, що молодь сідає в корабль, шлюбний корабль такий відштовхується. А куди пливсти, як гребсти, ніхто не знає. В 2011 году Международная общественная организация «Совет семей Украины» под руководством Виктора Прита подписала договор о сотрудничестве с Институтом информационных технологий и Министерством образования. В рамках соглашения удалось создать концепцию семейного воспитания, а потом и целый комплекс учебных программ. Так Запорожье стало колыбелью семейных ценностей. Первый семинар для преподавателей этого предмета состоялся именно здесь. Мы понимаем, что в отношениях этих двух людей, которые мы называем человек, и находятся истоки будущего нашей страны, будущего нашего государства, будущего наших семей, наших предприятий, экономики, культуры, искусства, всего остального. Каким образом будут происходить взаимоотношения между нами, между мужчинами и женщинами, и от этого, как мы будем формировать эту среду, как мы будем воспитываться, зависит будущее нашей страны. До этого года курс семейных ценностей был в статусе вариативной составляющей, то есть вводить его или нет в процесс обучения решал директор учебного заведения. Теперь семейные ценности – экспериментальный предмет для 44 школ области. Всего же в проекте участвуют более 500 школ. В ближайших планах Совета семьи Украины ко Дню семьи провести фестиваль «Счастливая семья». Мероприятие состоится 16 мая в парке Гагарина.